Володя, ты девчонка. Не мог подумать я, что это за беда. То будто флейты слышатся, то будто фортепиано. И для гостей как будто рано. Нет, барин, я лишь незначай. Вот то, да незначай. За вами примечай. Так верно с умыслом. О, зелье, баловница. Вы баловник, к лицу вам эти лица. Скромна, а ничего, кроме прокаций ветра на уме. Пустите, ветреники сами. Опомнитесь, вы старики. Почти. Ну кто придет? Куда мы с вами? Кажись, я вверх не танцевала. Ах, поскорей бы этот бал, я право даже ждать устала. Сам губернатор обещал приехать. Беда с этим танцем. Я предлагаю после фанты игру затеять. Щедробье. Пойдем скорее, примели в трен. Чуть сидишь на ногах, и я у ваших ног. Поцелуйте же, не ждали? Говорите. Что ж, рады? Нет. Глаза мне посмотрите. Удивлены? И только? Вот прием. Как будто не прошло недели. Как будто бы вчера вдвоем мы мочи нет друг другу надоели. Не на волос любви, куда как хороши. И между тем, не вспомнюсь, без души, я 45 часов, глаз мигом не прищуря, верст больше 700 пронесся ветер, буря, и растерялся весь, и падал сколько раз, и вот за подвиги награда. Ну что вы, я вам очень рада. Ну выкинул ты штуку, 3 года не писал ни слова, и грянул друг как с облаком. Здорово, друг. Здорово, брат, здорово. Рассказывай. Чем тебе готово собрание важно вести? Пойдем-ка в кабинет скорее. Татьяна Дмитриевна из Смолина к крыльцу еще подъехала карета. Ой, проси скорее. Я рада видеть вас. Хотите? Прошу! И знаю, наперед он вам подарится. Взгляните и садитесь. Словят в свете, что привык я умирать, что люблю я на рассвете пистолеты выбирать. Я с любым готов сражаться, чтоб не видеть вас в слезах, чтоб до смерти отражаться в ваших ангельских глазах, чтоб до смерти отражаться в ваших ангельских глазах. На исходе мая в маскараде вальс гремел, вы бледнели, понимая, что поручик слишком смел. Я притёрм в жизни нет, только понял я давно, с вами жить под этим небом без дуэли мудрено. С вами жить под этим небом без дуэли мудрено. Такой шутник.